Хотелось бы признаться, что совсем ваших обязанно. По Запорожью реализованный первый проект Европейского фонда. Смотрите, по Запорожью мы перед выборами сделали вместе с мэром города он поддерживает нас э, это инвестиционный форум, который определил те задачи. К сожалению, глубокого война сдвинул, сдвинуло Запорожье. Он сегодня, я с ним разговаривал последний раз дней пять назад, он говорит, что давайте примерно на весну будем планировать такое. Обязательно. Смотрите, я как раз вот каждому вопросу, который я говорил на выборах, если вы не знаете, я хочу вам еще добавить, я подал законопроект, который говорил на выборах о обязательном квотировании во всех госучреждениях для молодых молодежи младше 30 лет uh -huh. должно быть забронировано 30% рабочих мест. Вот как инвалидам сегодня молодежь такие Я это обещал на всех абсолютно государственных учреждениях. Uh -huh. Вот я сейчас ставил вопрос радикалами, разговаривал, почему не выносится вопрос. Буду ставить грусть, нет, не буду блокировать трибуну. Uh -huh. Потому что занимаются чем угодно, кроме людьми. А стосовно подписи за отстроение від... Гройсмана, я, это, я это, я, буду... Давайте я вам скажу, о чем разговор. Да. Я сказал, что я буду систематически нарушать регламент, да. я буду требовать согласно регламенту отстранения председательства. На два дня есть такая норма да. за о, нарушение регламента. Но пока у нас парламент, несмотря на то, что нарушается регламент каждый день, считает, что бросимо не нарушает парламент. Ну, что я могу сделать?